несколько лет проделал огромную работу по реконструкции. Расскажите, пожалуйста, коротко о ее основных моментах. Нам удалось стать участниками и реализовать программу, которая финансирует Мировой банк. Называется это развиток местовой инфраструктуры», в результате которой мы спланировали и спроектировали целый ряд направлений, на которые нужно в первую очередь провести замену ибо нашего оборудования, реконструкцию нашего хозяйства. Основным направлением, которым мы занимались в первую очередь, это было снижение энергоемкости наших, оказания наших услуг по водоснабжению, по водоотведению. Это серьезная программа, учитывая то, что на сегодня электроэнергия, стоимость электроэнергии растет в геометрической прогрессии, и на сегодня она уже у нас на Украине на 20% дороже, нежели в Германии для промышленных предприятий. Это вопрос более чем актуален. Поэтому здесь самое энергоемкое оборудование, которое находится на каждом предприятии на водоканале, это насосное оборудование. Вот мы одни из первых на Украине, да по сути самые первые, провели тендер именно на условиях Life Safe and Cost, то есть условия, которые определяют не только стоимость насосного оборудования при тендерной закупке, но и стоимость жизненного цикла этих насосов, то есть стоимость электроэнергии, которая потребляется на протяжении 8 лет, там есть определенные рекомендации. Правильно я понимаю, что в ходе реконструкции были заменены все насосы, начиная там, по всей цепочке от скважины до конечного потребителя. Ну, может быть, насосы заменены были не все, но основные э, насосные оборудования, которые занимаются э, подъемом воды с большой глубины, именно скважины насосы, поружные насосы артезианские, вот мы заменили, установили 55 э, насосных насосов, соответственно, с э, водоподъемными колоннами с нержавеющей стали, с соединением ЗТСМ специальные, которые тоже на Украине до этого не было, станции управления, плавного пуска. Э, то есть это позволило вот на первом подъеме поднять воду в первозданном виде и довести до резервуаров. На первом подъеме установлены устройства плавного пуска вместо старых контакторов. Это дает возможность плавно включать насосное оборудование, исключает гидроудары, экономит воду и электроэнергию. Раньше, когда были украинские и российские насосы, ремонт производился ну, раз в год, будем грубо говорить. Вернее, точно, да, один раз в год. Мы эту работу по замене оборудования произвели в 2010 году и пока только наблюдаем за работой то есть увеличился межремонтный период. Второй подъем – это, соответственно, насосные станции, которые берут воду с резервуаров и подают ее уже на город. Это тоже реконструкцию мы сделали, вот закончили в этом году. Там тоже было применено целый ряд новых технических решений. Вот. Для модернизации оборудования насосных станций водопровода в городе Чернигове была определена фирма-производитель насоса фирма «Вилла» так как насос, оборудование наиболее точно соответствует параметрам работы сети города Чернигова. На насосных станциях второго подъема, кроме замены насосного оборудования и двигателей на меньшую мощность, была установлена автоматика, которая дает возможность регулировать давление по времени суток, по потребности, а также анализировать качество поданной воды. Вот. Ну и, соответственно, подкачивающие станции небольшие на несколько домов, вплоть до того, что на один дом. Вот у нас есть так называемое зонирование глубокое города, таких станций у нас около 100 в целом по городу. И это вместе взятое позволило на сегодня ну, нам, в общем-то, быть лидерами по Украине в соотношении качества и цена те услуги, которые мы подаем. Насосная станция водопровода третьего подъема обеспечивает круглосуточную, равномерную, с одинаковым давлением подачу воды для 9 многоэтажек данных районов, определенных районов. То есть насосы, на которых мы остановились, ну в результате тендер подтвердил правильность нашего выбора, это была компания «Вилла», которая на сегодня действительно является лидером, ну не только на Украине, а и лидером в странах СНГ по поставке насосного оборудования и я могу как бы действительно как как специалисты, которые занимаются эксплуатацией, подтвердить, что это неплохой выбор. Может, это звучит и как несколько реклама, но, тем не менее, это оборудование того стоит, потому что, первое, то, что у них очень хорошее соотношение, очень высокая энергоэффективность этого оборудования, высокий КПД, и мы действительно ощутили, ощу ощу ощутили на 20%, мы снизили удельные нормы электроэнергии установил комплексный подход по регулированию, частотное регулирование на всех уровнях, глубокое зонирование. Мы получили значительное снижение потерь. На сегодня, в прошлом году у нас потери составили 22,6%, сейчас идем на уровне 21%, это в целом потери вот, реальные, которые подтверждены при уровне учета оборудование достаточно, достаточно сложное, оборудование требует в общем -то, определенных подходов к его монтажу, к его эксплуатации, его сопровождение, ну, есть изнашивающие части, вот, их не так много, но мы уже эксплуатируем несколько лет, есть часть насосного оборудования вилла, это касается небольших подкачивающих станций, поэтому здесь я с уверенностью могу сказать, что в части сервиса, вот на сегодня компания вилла по насосному оборудованию действительно лидирует по Украине. И последний вопрос уже не про конкретно компанию «Велые насосы». Какие на ближайшее время планы учеников этого канала? Ну, мы занимаемся целым рядом направлений. Есть серьезные проблемы, как ну, с, водоподготовкой. В прошлом году мы сделали несколько километров, тоже опять-таки новые технологии челком. Мы санацию это делаем без разрытия, практически небольшие разрытия. Это по центральным улицам города, это ну, как бы достаточно такой современный метод, но на Украине практически никто его не применял. Много занимаемся очными сооружениями, то есть это проблема отдельная, это очень сложно, очные сооружения сточных вод. Вот, мы там целый ряд новых технологий тоже применяем. Это может быть тема отдельного разговора, потому что там эта проблема она такая очень сложная. Занимаемся реконструкцией насосных станций канализации. Вот мы провели тендер, сейчас будем выполнять эту работу на сумму около 5 миллионов долларов. Вот это для города это очень большая работа. Мы провели тендер и будем реализовывать сейчас установку системы автоматического управления, скада, так называемую миллион шестьсот долларов. Это достаточно тоже сумма немалая. Для того, чтобы сделать полностью вот, дополнение к тому, что мы сделали по насосному оборудованию, по локальным станциям управления, вот мы это будем собирать эту информацию, передавать в центральную диспетчерскую и, соответственно, тогда управлять этим всем хозяйственным комплексом. Для того, чтобы все-таки еще более условия сделать качественные, доступные и удешевить. Александр Владимирович, Александр Михайлович Шкинь очень подробно и впечатляюще рассказал о том, какую огромную работу проделал Черников водоканал. Хотела бы знать, как вы ее оцениваете, ее роль для города? В свое время мы обратились к населению и выделили несколько главных тем, которые требуют усовершенствования. Ну, не надо говорить о качестве питьевой воды, это, наверное, главный, один из самых главных стандартов, и можно его поставить наряду с следующем как безопасность населения, так и ее состояние здоровья. А если состояние здоровья, то мы говорим о качестве питьевой воды. Население оценивает положительно работу, я не могу сказать, что у нас нет каких-то э, проблем. У нас есть ряд нерешенных вопросов, которые мы последовательно вместе с партнерским отношением, с Мировым банком обязательно будем реализовывать. Ну И очень приятно, что многие наши коллеги из разных областей приезжают. Мы готовы делиться своим опытом для того, чтобы качественную воду имело все население Украины. Александр Дорогиевич, а вот если можно, уточните, пожалуйста, все-таки, что изменилось именно для населения, для обычных жителей Чернигова вот, с проведенной реконструкцией? Из изучалось ли как-то их мнение, как они оценивают работу? Сейчас э подавляющее большинство населения города Чернигова оценивает как положительные э те изменения, которые произошли. Получение кредита ⁇ это всегда вопрос для населения, что будущее поколение должны рассчитываться за этот кредит. А будут ли повышаться тарифы? Это вызывало много обсуждаемых моментов, но мы приняли стратегический план развития водоканалов, одной из составляющих которой было получение кредита Мирового банка. Сегодня население знает, почему мы взяли эти деньги. Почему мы на сегодняшний день имеем такое качество воды? И э, все знают, водоканалу 120 лет, и не проводя реконструкции, изменения, сложно было бы получить качественную питьевую воду. Сегодня население города Чернего положительно оценивает, они знают население, что не получают качественную питьевую воду. А это Аллах.